Вы когда-нибудь чувствовали, как страх и тревога охватывают вас, когда вы оказываетесь вне своей зоны комфорта? Я столкнулась с этим лицом к лицу. Мы отправились на тур по островам, где я решила поплавать с маской и трубкой. Рыбов показывали красивые. Но вместо обычного удовольствия от процесса я столкнулась с невозможностью дышать через трубку. Вот вроде все умею, опыт большой, а тут нати и паника прямо в воде. Потом нас застал тропический ливень и неспокойное море. Это было испытание, которое заставило меня вспомнить о желании жить и пару молитв. Когда мы, наконец, вышли на берег, я вся тряслась от холода и стресса. На помощь пришли телесные дыхательные практики. Без них я бы долго отходила. Мы все сталкиваемся с трудностями и страхами, но важно помнить, что мы с вами сильные и совсем справимся.